Такой вот вопрос хотел вам задать. А кто бы со мной хотел бы встречаться? С простым парнем. Там не богатый, не какой-то там, не мажор и все такое. И от вас ничего не требует. Просто хотел, вот, знаете, любви, ласки. Ну, вы бы могли дать эту ласку, любовь, как бы. Не ради там каких-то бабок и все такое. Мне такие отношения нахуй не нужны. Мне нужны отношения нормальные, полностью хорошие отношения с девушкой. Вы вот могли бы мне такие отношения дать? Я вот свободный. Действительно. Говорю как есть. Как бы хотел девушку себе нормальную, адекватную полностью, которая не будет зависеть от денег.